Привет, друзья! А у нас этап номер 5 по ремонту ванны. Продолжаем. Но я его снимать не стал. И просто сейчас расскажу, как я что сделал. Проштробил для ванны специальную штробу, куда я ее буду монтировать. Установил инсталляцию, зашил короб и поднял счетчик. Сейчас я все это загрунтовал. Теперь дожидаемся, чтобы все это высохло. И можно переходить к этапу номер 6 – гидроизоляция. Друзья, может быть, многие просто на профиля приклеивают ванну, но я считаю, что самый надежный вариант – это ее вмонтировать в стену. Если кто-то не согласен, пишите комментарии, пишите свои идеи, всем будет интересно.